Откуда произошли японцы? Страна сыновей Ямато известна не только выдающимися техническими достижениями, но и своеобразной и древней культурой. Достаточно сказать, что в Японии уже были известны многочисленные социальные и технические достижения человечества, в те времена, когда в остальном мире порядки были куда примитивнее. В самой Азии японцы считаются несколько особенным народом в положительном и отрицательном ключе, который осознает собственную исключительность и не стремится к слиянию с окружающими народами. Эдакая вещь в себе. А откуда, собственно, взялись японцы? Япония, несмотря на древность своего государства, была сравнительно поздно заселена ее нынешним населением. Уже во вполне исторические времена китайские хроники фиксируют переселение некоего народа по имени Ва с Корейского полуострова на нынешние острова Японии. Нужно заметить, что это был не быстрый и не мирный процесс. По группам и по родам, самый древний из которых род Тен, японские племена, говорившие на языке алтайской группы и антропологически близкие к корейцам, перебирались на архипелаг. Япония же была заселена достаточно плотно. На юге обитали племена австронезийского типа, близкие современным жителям Индонезии и Юго-Восточной Азии. А весь север был заселен племенами айнов, огромной загадкой для историков. Айны обладают внешностью, сочетающей признаки всех основных рас. Светлый цвет кожи и крупное сложение от европеоидов, широкий нос и скулы от монголоидов, крайне сильный рост бороды и усов от австралоидов. Вероятно, если отбросить фрик гипотезы о том, что айны древние европеоиды, они остатки человечества еще до разделения на разные расы. И благодаря изоляции, уцелевшие в Японии в первозданном виде. Первое государство в Японии называлось Ямато и было основано еще до победы над многочисленными аборигенами. Однако и айны не были первыми жителями Японии, им предшествовала эпоха Дзёмон, где основным населением было протоайнское население, впрочем, к самим айнам весьма близкое. Поэтому заселение Японии напоминало заселение Британии, где одна сильная культура завоевывала другую, попутно истребляя и смешивая население. Несмотря на политику жесткого истребления айнов, японцам не удалось ассимилировать их и вывести культурное влияние полностью. Айны продолжали составлять большинство населения страны, активно смешивались с японцами, подарили японцам множество географических названий и гидронимов, а также такие явления, как институт самураев и гейш. С эпохи Ямато начинается борьба японцев с айнами, занявшая почти 1500 лет. Сначала японцы уступали айнам в военном плане, однако со временем перехватили инициативу и стали доминировать. Айны едва ли не каждые 100 лет поднимали восстания, к которым иногда присоединялись и японские крестьяне, но коренного перелома это не приносило, и земли Японии неуклонно расширялись. В конечном счете сопротивление айнов было полностью подавлено, а для его купирования впредь японцы ввели жесточайшие правила, которые мелочно регламентировали каждый шаг жизни айнов. Была введена необходимость отчетов старшим в поселении из числа японцев, соблюдение ритуалов, которые унижали достоинство айнов, а также регулярные переселения молодых айнов по стране, чтобы оторвать их от родной культуры. Айны были сломлены и побеждены, уцелев лишь на крайнем севере страны и на Сахалине. Но нужно отметить, что айны оказали существенное влияние на антропологию и культуру Японии. А что касается самураев, то большинство их родов имело айнское происхождение. Айны обусловили различия внешности и культуре, которые очевидны между японцами, китайцами и корейцами. В современных японцах причудливо слиты монголоидное происхождение от японских племен Ва, айнские и австралоидные влияния от коренных народов Японии. Японцы, несмотря на моноэтничность, имеют довольно сильно смешанное происхождение. Это можно легко заметить и на современных жителях Японии, некоторая их часть, обычно имеющая южное происхождение или из низших сословий, более похожа на тайцев или жителей Южного Китая. Другая же часть японцев имеет черты, кажущиеся нам евромонголоидными, напоминающими скорее казахов или башкир, чем, к примеру, жителей Китая. Это выходцы с северной части Японии, потомки правящих классов и самураев,
которые в 90% случаев имеют айнские корни, но этот факт не афишируют. Принадлежность к айнам за 1500 лет геноцида стала скорее ругательным и неблагоприятным фактором, который стараются скрыть. Таким образом, в лице японцев мы имеем дело с удивительной смесью невообразимо древнего населения Азии, времен до разделения человеческих рас, и вполне современными южными монголоидами. Если вам понравилась статья, пожалуйста, поставьте лайк и подпишитесь на канал, или напишите ваши мысли в комментариях.